все еще находимся на выставке МВЦ 2013 и смотрите, что у меня есть. Две вот таких штуки, серая и красная, новый планшет HP с, внимание, с Beats Audio. А, сзади вот такой вот шильдик, он, конечно, заляпывается довольно стремительно, но тем не менее. довольно приятная ночью поверхность, 3 мегапиксельная камера, как я уже сказал, Beats Audio. Соответственно, в настройках есть специальные пункты, которые позволяют управлять звучанием. На верхнем торце кнопка включения, слот SD, аудио джек, слева нет ничего, снизу порт микро USB и пара динамиков, ну а на правом торце регулятор громкости. Это Android, Android 4.1. 7-дюймовый дисплей с разрешением 1024 на 600 точек. Есть Wi-Fi, нету модуля 3G, к сожалению. Работает достаточно шустро, но бывает и побыстрее, конечно. Еще из интересного специальный человек на стенде HP сказал мне, что они добавили специальную кнопочку Print прямо в стандартный браузер. Достаточно интересная вещь. Появится в середине апреля по цене 149 евро. То есть 4 то есть где-то порядка 6 тысяч. Я думаю, в России, если он появится, можно ожидать его тысяч за 8. И еще вот такая красная модель у человека в руках на у меня ее только что отобрали. Она выглядит немножечко поприятнее, хотя материал у нее точно такой же на задней крышке.